Все чітко вже сидить, сади жовтий прапор, то мені всі говорять по-нормальному. Окей, не сіли вражанський автобус, думали, що постава на другу зону. Давай там... цілуй Цілу папу. здесь человек, а там пленный. Так, так, так. Есть, вот, его! его! Вот, Вам сьогодні скільки виповнюється сьогодні важко? Майже... 59. Ви очікували, що саме на день народження ви Ні, Це для мене приємний шок. Алло, поменяли? Да, не поменяли, я в Украине, все нормально. Ничего не роби, я пока сам ничего не знаю, все узнаю, потом ты не дам знати. Короче, просто а, радуйся да? и все, слава Богу. Я, вот, а в, Украине, твои бабочки, в Украине все четко, уже сегодня желтый прапор, да мне все, все, все говорят по-нормальному. Когда летели в самолете, уже поняли, что да, уже Поменяют и увидели всех своих ребят, но слышали фамилию, которые были, сидели с ним. Их отправили на другую зону. До самого момента, пока я да, делали... да, носил гражданский автобус, думали, да. что подстава на другую зону. Да, это... Мамуленька, я при первой же возможности перезвоню тебе. Все, я тебя очень люблю, мамочка. Все, давай, жди меня, пожалуйста, пока, жди. Маме. Я... Все хорошо, все хорошо, я в Украине. Ц... Целуй. Целуй папу. Целуй папу, тесть, отечи, всех целуй, да. Я скоро приеду, скоро побачу. Я дизнул уже скучал. Я горжусь за себя, за свою страну и за тех людей, которые принимают ну, непосредственно участие в боевых действиях против Российской Федерации, как бы они ни скрывали, а именно Российской Федерации. И блин, них просто стоит позор на весь мир. Фашисты они, они мы. Поэтому слава Украине.

успокойся все нормально живей здорово голову ниже голову ниже никто не будет говорить здесь ты человек а там пленный